Всем привет! Сегодня мы сравним два анаморфных объектива от производителя Ulanzi. Коэффициент 1 к 33. Это анаморфный объектив первого поколения. Так вот он выглядит. И анаморфный объектив Ulanzi 1.33 Pro. Посмотрим комплектацию. У объектива Pro версии, так как я на первую версию делал обзор, можете посмотреть вот в этом ролике. Также мы сравним дисторсию у обоих объективов, какой оттенок они дают, блики, боке, дизайн и использование. Досмотри это видео до конца, и ты узнаешь, зачем нужны анаморфные объективы, когда и в каких целях их применять и использовать. Меня зовут Алексей, и вы на канале RST Cinematic. На своем канале я рассказываю, какие дополнительные аксессуары нужны для видеосъемок на телефон. Итак, перейдем к комплектации. Первый объектив идет, как я вам уже показывал, вот в такой железной коробочке. Версия же Pro идет вот в таком чехле. Он покрыт материалом, твердый чехол, и в нем довольно-таки примечательный комплект. Сейчас мы с вами посмотрим. Первое, что здесь есть, это идет, конечно же, объектив. Он идет с такими же защитными резиновыми крышечками сзади и спереди, для того, чтобы не повредить линзы. Здесь есть такая же салфетка для протирки объектива, прищепка для того, чтобы крепить объектив на нее, потом уже соответственно к телефону. То есть берете объектив, прикручиваете к этой прищепке и уже ставите, то есть крепите на телефон. Очень удобно. Также здесь идет такое же крепление, как и у первого. Такой вот железный зажим. Я считаю, что он более практичный, надежный, но это в зависимости от того, какой у вас телефон. Если у вас камера далеко от края, то лучше пользоваться прищепкой. То есть вот тут также можете прикрутить этот объектив на это крепление и уже устанавливать это крепление на телефон. Очень удобно. Также тут в комплекте есть вот такой адаптер, переходник для ND и CPL фильтров. Вы его одеваете на объектив вот таким вот образом и можете надевать фильтр. Еще здесь есть вот в таком пакетике ключ. Здесь есть отверстие у этого адаптера для того, чтобы закреплять его на этом объективе, и он держится достаточно прочно. Для первой же версии я уже говорил, что мне приходилось покупать такой адаптер отдельно, так как он в комплекте не идет. В чем прикол любой анаморфной съемки? Во-первых, это широкоформатное изображение. Во-вторых, это характерные блики и засветы. Кроме бликов, у нас увеличивается угол обзора по ширине. В данном случае угол обзора увеличивается на 33%, о чем нам говорит надпись на этих объективах 1 к 33. Но есть у этих объективов и недостатки. Это дисторсия, которую нам дает сферическая линза в этих объективах. Поэтому объект съемки лучше всегда держать в середине кадра. Такое оптическое искажение характерно для таких объективов. И падение детализации резкости по краям кадра. Ну что ж, давайте сравним дисторсию у этих двух объективов. Это у нас Ulanzi первой версии. И как видим, здесь дисторсия достаточно такая сильная. Именно поэтому я склонился из-за этой именно причины ко второй версии. Сейчас ведется съемка на объектив с приставкой Pro. И у данного объектива я замечаю меньшую дисторсию,
чем у Ulanzi первого поколения. Теперь давайте взглянем на то, какие оттенки дают эти объективы. Это первая версия. Это у нас анаморфный объектив с приставкой Pro. Теперь давайте взглянем на блики, которые нам дают оба объектива. Как я вижу, с приставкой Pro мне вот блики нравятся больше. Но также там есть один нюанс, это засветы по бокам. Это мне не нравится. Сейчас давайте взглянем на боке или глубину резкости, которую дают нам эти объективы. И как я посмотрю, особой разницы нет, то есть размытие примерно одинаковое, что у того, что у другого объектива. Так, ну что ж, давайте взглянем на дизайн. Это у нас объектив первого поколения. Он так вот выглядит. Это у нас объектив с приставочкой Pro. Он выглядит вот так. То есть небольшие изменения как бы есть, но они не так существенны. Дальше смотрим. В принципе, название. И тут у нас надпись Ulanzi. Здесь же у нас просто буква У. В общем, вот такой дизайн. В завершение хотелось бы вам сказать, когда и в каких случаях использовать анаморфные объективы. Это тогда, когда вы снимаете постановочные кадры, такие как би-роллы, клипы или короткометражные фильмы. Поэтому, если вы снимаете видео на телефон просто так, то есть какие-то блоги или еще что-то, анаморфные объективы вам ни к чему. Ну а на этом все. Если вам понравилось видео и было для вас полезным, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. До новых встреч!